Кать, привет! Я стою посреди Куштыкафе. Это в Литве. И это прекрасное место, потому что за мной Куштский залив. А впереди меня, смотри, бескрайнее Балтийское море. И тут прекрасная велодорожка, которая идет через всю Куштскую косу. И можно поехать и насладиться этими прекрасными видами. Катя, Катя, Катя! Катя, Катенька! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Дорогая моя Квашенко, у меня написан был целый сценарий, в котором мне отводилась главная роль. У этого это был сценарий полноценного моноспектакля. Там был реквизит, был вот стакан водки, вот этот. Там в этом сценарии еще была шапка-ушанка, которую я вот так надевала. И там еще был медведь, вот этот. И я в этом, по этому сценарию читала очень пронзительное стихотворение о родине. Но я записала примерно 82 дубля, примерно 82 дубля, примерно 82 дубля. И я поняла, что это вообще все никуда не годится, потому что я хочу на самом деле сказать тебе только одно. У всех бывает так, у каждого бывает зелено-серый страх, всю душу раздирает. Но в самом центре страха минута наступает, где любопытство страху тревожится, мешает. И словно ты опять, малыш, скребется кто-то, будто мышь. Ну что ты потеряешь, ну что ты потеряешь, если все узнаешь. Дорогая моя любимая Квашеночка, я тебе в этот знаменательный день хочу пожелать, чтобы твоей новой жизни, твоя старая жизнь была не помехой, а подмогой. Я тебе как опытный эмигрант, новому эмигранту могу сказать, что, в общем, сейчас будет философский загон, что, короче, чтобы этой новой жизнью по-настоящему зажить, кажется, нужно стать кем-то другим. Кем, вот в моем случае, я пока совершенно не поняла, но тебе повезло больше, чем мне. Ты едешь в город, где люди хотя бы разговаривают на русском языке, и у вас было общее советское прошлое. Стоп, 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 стоп. Бодры надо говорить бодрее. А веселы как? Веселее. Молодец, понял. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Катя, на новом месте не угорай по прошлому, а живи будущим. Но пусть у тебя всегда будет возможность сказать: а в доме моем всегда лето, солнце, жара, кайф. В доме моем всегда песни, танцы, любовь, драйв. И не стучись, и не ломись ко мне, осень, желто-рыжая тоска, холода. Желто-рыжая тоска.
тебя никогда в доме не будет желторыжей тоски и холодов, ну, если только не в нашем исполнении. Хорошо тебе там жить. Катя. Катя, Катенька. Катюша. Дорогая Катька, очень жаль, что ты уезжаешь от нас, но я очень надеюсь, что тебе по меньшей мере не будет там хуже, а в целом хочется, чтобы было лучше. Тем более, что здесь сошли с ума, бесконечно ловят покемонов и отыскивают трещины в плитке. А в Одессе кажется, что можно сидеть на лестнице, смотреть на море, пить вино и ни о чем этом не думать. Море. У нас ведь есть настоящее море. Чё это она, блин, топиться, что ли, собралась? Да не, это уже 100 раз было. Сейчас песню споёт и развеселится. Катя, песня для тебя. За качество записи не ручаюсь, снимает Матю. Влажный блеск наших глаз, все соседи просто ненавидят нас, а нам на них наплевать. У тебя есть я, а у меня диван, кровать, платье на платье, штанов свинец. Душат только тех, кто не рискует дышать, а нам так легко. Мы наконец сбросили все то, что нам могло мешать. Остаемся одни, поскольку угасим огни, и никогда не скучаем. И пусть сосед звенит за то, что всю ночь звенит ложечка в чашке чая. Happy birthday to you. Скажи что-нибудь. Happy birthday to you, мамся. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Мы с тобой познакомились на море, на Черном. Ты едешь в Одессу на море. И это как молитвенный либо цвет, я тебе передаю поздравления. Тоже с берегов моря. Мне кажется, это прекрасно. Тебя люблю. Желаю тебе, чтобы все у тебя было хорошо. Ты прекрасно жила в Одессе. Ах, любопытство — это пытка, страшней гремучего напитка. Ах, интересно, где и что? Ах, любопытно, что и как? Ах, интересно, почему? Сим-сим, откройся! Али-баба, чудак, постой! Кто ты такой простой бедняк? Ведь любопытно, да? Ведь любопытно, да? Тогда иди, не бойся. Ну что ты потеряешь? Ну что ты потеряешь? Если все узнаешь. Дорогая Глашенко, это, конечно, большой свист, то, что ты нас покидаешь. Потому что ты человек, которому лучше всего, мне кажется, применимо давно подвысшее из употребления в нашей тусовочке прилагательное «задушевный». Но, вообще-то, мне кажется, давно уже обессмыслилось положение человека в пространстве, если это пространство ограничено пределами нашего полушария, а тем более СН, прости господи, Г. Поэтому мне кажется, что вообще-то это большая радость. Большая радость, большое приключение, которое ты давно ждала, и в котором тебя тоже обязательно ждет масса всего хорошего. Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете и покажет бесплатное кино. С днем рождения поздравит и навейно оставит. Подарок. Дорогая Катя, я поздравляю тебя с днем рождения. Я желаю тебе быть счастливой, любимой, окруженной самыми лучшими людьми.
Желаю, чтобы все получалось. Желаю, чтобы не было страшно браться за новые начинания, затеи. Желаю, чтобы, когда ты окажешься далеко от Москвы, рядом с тобой были люди, которые смогут сделать твою жизнь веселее, лучше и класснее. Люди эти все новые будут тебя бесить. Знаешь почему? Не потому, что они идиоты какие-то или дураки, а потому что... Ой, как бы это тебе объяснить? То вся их вина состоит в том, что они, не знаю, не пили с тобой во дворике в песочнице рядом с РГГУ, не тусовались на Беляусе, не сидели на кухне, не смотрели «Звездные войны» 6 серий подряд в новогоднюю ночь. И все вот такое вот прочее, все, что с нами происходило, а у тебя с ними не происходило. Ну, что тут скажешь, они в этом не виноваты. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Я тебе желаю это понять как можно скорее, не грустить, потому что не надо, ну, короче, не надо, чтобы прошлое тянуло к себе обратно. Надо, чтобы оно было подмогой, опорой и ступенькой к следующим шагам. Я уверена, что в этом охреническом городе у моря у тебя все получится. Я тебя очень люблю и приеду к тебе в гости. Привет, Басяй! Привет! Здорово, Катька! Мы тебя поздравляем из Риги с днем рождения и одновременно с отвальной, на которую, к сожалению, не сможем прийти. Поэтому мы желаем тебе долгой, счастливой, прекрасной и, главное, свободной жизни на новом месте. Приезжай к нам, и мы к тебе... Приедем. И мы к тебе приедем. А в те дни, когда этого не происходит, пускай этот видос тебе о нас напоминает. С днем рождения, дорогая Катька. С днем рождения! Садится солнце каждый день, раскрашивает море. Большая рыба, рыба день, блуждает на просторе. Китайский летчик Джауда летит, куда не знает. Садится солнце, как всегда, и крылья поджигает. Можно подумать, что сказать? Конечно. Поздравляюсь тебя с днем рождения, мой дорогой Басяй. Дорогой Басяй, что тут скажешь? С днем рождения. Вдобавок к тому, что я тебе желаю каждый год очно или телефонно, а в этом году я тебе еще, конечно же, пожелаю максимально комфортного, удачного, быстрого и спокойного обустройства на новом месте, в которое ты у нас скоро переселяешься. Не грусти там. А мы к тебе приедем обязательно и выпьем все вместе. Ура! Я надеюсь, что то, что ты уедешь, не помешает нам с тобой часто видеться, слышаться, выпивать, потому что, честно говоря, я, может быть, еще могу придумать, с кем я тут в первый раз буду без тебя играть, но с кем я буду тут пить водку, это непонятно абсолютно. Можем попробовать это делать как-то дистанционно или почаще навещать друг друга. Это было бы очень здорово. В любом случае, главное нам с тобой не теряться. На что я очень надеюсь. И, собственно, еще раз поздравляю с днем рождения. Удачи, целую, пока. Ты говоришь, что я неплохо пою и вашу. Это то, что надо. Так это очень непросто, я в этих песнях не лгу. Видимо, не могу. Мои законы просты, мы так легки и чисты. Нам так легко дышать. Не нужно спать в эту ночь, а нужно выбросить прочь все, что нам могло мешать. Матю мне очень мешал, но я это сделала. Люблю. Ты замечательная, я правда тебя прям обнимаю. Я тебя очень люблю, и мне будет очень грустно знать, что ты далеко, но мне будет очень радостно знать, что тебе хорошо. Вот и все. Я тебя целую. Пока. Давай
Козихин, что уж там, отведаем фасоли. Давай, мой друг, давай, Бертран, поужинаем, что ли. Катечка, не грусти, в Одессе. Передаем тебе привет, приедем к тебе вместе. Вот мы с Женей. Женя. Или ты к нам? Дорогая Катька, с днем рождения. Я желаю тебе, чтобы все перемены, которые неумолимо грядут в твоей жизни, приносили тебе исключительно радость. И... нам с тобой без всякого сомнения есть что вспомнить, но хочется, чтобы эти воспоминания продолжались, чтобы, несмотря на твою физическую удаленность, мы также могли бы продолжать вспоминать и накапливать воспоминания. Катю, з днем народження. Головний подарунок – ти робиш собі сама, змінюєш своє життя. Ми радіємо, трохи заздримо, але залишаємося на зв'язку. Москва чекатиме тебе, а Одеса вже чекає. Хай щастить. Ну, Кать, як говориться, будемо. Можна буде втору добавити. Все будет хорошо. До тебя. Ура. Катька! Кать.